Привет, меня зовут Рончик, а меня зовут Леха. И сегодня мы будем собирать драфт 190 с помощью э, приложения в Яндексе, которое называется Симулятор драфта. Ну, вы поняли, короче. И мы больше будем будем больше выбирать из Тоти -то драфта. Ну, здесь есть вот такая менюшка, здесь есть тот драфт, тоти легенда, тотов драфт и еще там другие, вообще. Ну, давайте мы начинаем. Тактика будет 4-3-3. Вот есть такие тактики. Давайте мы пошли. И, и капитаном нашей команды будет, будет конечно Она же, будет, да. Ииску, конечно. Ладно, пошли на Роналду. Источник Суарес. Или Ивагинс. Здесь, есть все хорошие игроки. Мы, конечно, не боимся с Угуаином и с будет А я возьму Суарес. Давай, следующий Хотя давай, да. Следующий берешь. Давай возьмем. Мне кажется, давай Турана возьмем. Потому что... Давай. Давай, сейчас, будет, Чтобы... тобой... сейчас наверное, будет легенда. Нет, не будет легенда. Фабрига, Сверати, Видаль, Хамсик и Джо Здесь... Здесь вообще никто не подойдет. И, Я возьму. Слышь, слышь, давай возьму ну, Маутини, так как с с Роналду, может быть, будет. Или возьму Фабрига. Давай, фабрика. Давай. Так, сюда пойдет Бускетс. Сюда пойдет. О, смотри, сейчас игру не Да, да маски Да. ну у нас какая-то бурсионка получается. Бэггер как бурсион. О, а, а, да не Алис. Тотти Алис. И здесь вот и минус. А ты кого возьмешь? ну, Я возьму минус. Ну, что, под цифрам, да? Да. Так, Тотти. Месси, Месси, Месси. Не, хотя... А Гуэра хотел взять? Ну Блин, я хотел там взять, вроде, центральный Моэра там кого-нибудь не нет? Нет, кого беру. ну. здесь по вообще никого не, не Ну, давай, чтобы Моэра ну, взять, ну, для рейтинга. Давай. Потому что, мы вообще сыграть не будет. Ну, давайте, следующий будет у нас... Э вообще никто не подойдёт. Арибабас. Ари ари Арибабас? Здесь, мне кажется, будет этот Филипп Луис. Здесь нет Филипп Луис, вот этот. Вот этот чувак. Вот этот вот или вот этот. Бока Бока или, или скуете. Короче, берем Больше у нас произношение английского довольно сильно подхрамовое Здесь возьмем коки. А, нет, не зомба, ладно, Ну Ладно. И здесь возьму... Кого здесь Я даже Третий. не знаю. Третий. Информ. Информ и ну, карточка. Его поставили за место фабрика да? Жили, не Ну, опять Парс. Здесь, мне кажется, будет какой-нибудь кузал. Ну, кузал-то у меня для... Рейтс. Так, давай, здесь, мне кажется, будет... Вообще не Mm Угу. Я не вижу. Давай, выбирай. Так, здесь у нас ну, и Гуаин или Гая. Гуаин. А. И Синий. <свист> Вроде бы так. Ошибся, вначале. Да, Олег. Легко произносил мне чутка хромать. Хотя у меня тоже чутка хромать. Чутка. О, О, легенда! А да. тебя куда он поставил? Э, в центральную зону. Хотя, а, ну да, хотя бы не так. И вот так. Нам осталось заменить его это. Вау, швайн Штагер. Хотя не бери ее. Ну ладно, мы уже взяли. Кто это будет? Матьё. Матио. Ставим за место, Здесь сейчас будет. А у Бултонова. Дурак, что я Давай до этого возьмем, потому что я хочу не бацаю. И галки прозрачного шоколада будет... Дани... Ой, Авус, Авус. Да не... Да. Ой. Алвес. Хотел сказать, да не Алвес. Давайте... Э -э, не наш будет под И Мы в итоге посмотрим, какой у нас сейчас будет трейдинг. Сейчас чуть-чуть похимичим и вернемся. И в мы вернулись. это все, что получилось у нас выжить из этого застава. И в итоге у нас получился драфт 187. Да, ну, конечно, мне кажется, очень жалко. Мне кажется, мы поставили ту лада на центральной полезащике. Ну, это стало сыграно чуть-чуть, но ну, она. Мне нам кажется, за место ранеаду надо было поставить неймара, да, мне кажется. Да, но у нас там. Ну, был хотя бы... рейтинг. Рейтинг был. Да. Ну ладно, если вам понравилось то подпишитесь на наш канал, поставьте лайки. Всем удачи, всем. Пока!